Сотрудники Ухтинской автоинспекции применили табельное оружие для задержания пьяного водителя. Ночью 3 марта 32-летний житель поселка Ярига грубо нарушил правила дорожного движения и пытался скрыться от экипажа ДПС. Погоня закончилась стрельбой. Алексей Корчма внимательно изучил запись видеорегистратора. Подозрительную машину без бампера и номеров патрульный экипаж заметил на одной из улиц поселка Ярига. Инспекторы включили маячки и потребовали остановиться. Но водитель набрал скорость и выехал на дорогу к поселку Нижний Доманник. Оружие будет применено к вам! Остановиться, я сказал! Прижаться вправо, остановиться! На дороге к поселку Нижний Доманник водитель пытался препятствовать обгону, вилял из стороны в сторону, создавал реальную опасность и для себя, и для других участников дорожного движения. До Нижнего Доманника доехали, там уже водитель стал уже грубо вести себя на дороге и угрожал безопасности и себя, и окружающим. И было принято решение открыть огонь. Инспекторы сделали предупредительный выстрел, а затем еще 7 по колесам. Оружие будет применено! Осознав, что шутки закончились, водитель все-таки остановился. Как выяснилось, в салоне находились еще 2 девушки, 18 и 19 лет, а сама машина была угнана. Водитель был ранее лишен водительского удостоверения 1981 года рождения. Плюс тому ему была доверена эта машина для транспортировки, то есть для перевоза ее на станцию технического обслуживания для ремонта. Однако он воспользовался тем, что ему переданы были ключи. Захотел покататься на ней. Автоинспекторы составили на водителя целый ряд административных протоколов: управление машиной без прав, состояние алкогольного опьянения и другие. Сейчас решается вопрос о возбуждении уголовного дела по статье «Угон». Алексей Корчма, Кирилл Ганько, День, поселок Ярига.